Всем привет с Олимпиады. У нас сегодня невероятное счастье. Юрий Чебан. Ось он. Он стал олимпийским чемпионом. Вдруг, Юрко, витаем тебя. Это было а -а -а. просто неймовірно и не самовытое. Я не знаю, какой эпидет сейчас найти. Просто браво. Спасибо большое. Ну, я уже немножко успокоился. Поначалу было очень много эмоций. Сейчас уже начинаю переваривать. Все, уже посмотрел гонку. Действительно очень напряженная. Я не видел, как я еду по дистанции, работал до конца, самого до, до финиша, все как прорабатывали мы с тренером, все как, ну, по раскладке. Вот, и именно уже на финише я уже узнал, какой я уже заехал. Але все-таки трещечки раскладываем по нюансам. Твій старт, він вдастся, він был дуже швидкий, но і, звичайно, финиш, то все гроші. Э, ну, тут именно, вот как многие говорят, то, что опыт когда опыт именно стартовый, когда ты попадаешь именно в тот момент, когда именно ловушка опускается, а не уже после того, как она опускается. И если вы посмотрите внимательно на старт, получается, я угадал со стартом, что, собственно говоря, и дало мне такой результат. Ну и, власне, это твой секрет на досвіді, когда ты уже так выштукнул буквально своего човна на финише. Расскажи про это. Ну дело в том, что это не секрет, это многие используют, просто не все, не все так рискуют, потому что э, визуально линию финиша ее не видно. То есть э, там нужно наугад действовать. Либо ты попадаешь в нее, некоторые подсаживаются заранее, лодка останавливается и тебя объезжают, некоторые уже за ней выкидывают. Поэтому, ну, у меня вышло все идеально, но я Um, видел, что, ну вот я когда пересматривал уже заезд, я видел, что в принципе там как бы я и так э, выигрывал, и, но просто красиво именно еще затолкал просто казаков на финиш. Козак, это взагалі особлива справа, потому что козак на човни у Юрия, и есть булава, и есть еще меч, да. Считать только не встиг Ричард домалювати. Да, да. Расскажи, трошки, пожалуйста, про этого человека и про твой задум, который ты втілив. Ну, Ричард, это директор фирмы Plastics, замечательный человек, скажем, очень позитивный, очень творческий, которые все идеи, которые ему я выложил, он как бы их приветствовал, и потом уже как бы мы дорабатывали все ну, вместе, одновременно, можно так сказать. Первую лодку, которую он мне сделал, именно разрисовал, «Ракета». Она финишировала первой в Москве, если вы знаете. Ракета была, что требует, да, ракета. Да, вот э, это вторая лодка, которую он сделал именно для меня под заказ э, специально индивидуальный, скажем так, э, финишировала первой уже на Олимпийских играх в Рио. І, власне твій був задум, що там має бути і козак, ти там хотів від церкви намалювати, в тебе був там цілий живопис. Козак, мав бути не один, так? Uh, да. Я йому сказав те, що я хочу. він взявся за голову і сказав, ми ж, <свят> ж ні картину не будемо рисувати. Это очень мелкие детали, они. проблем нарисуются на такой большой лодке. И дело в том, что лодка покрывается слоями, там, ну, это, это процессы. Вот он сказал, давай выделим какие-то значимые моменты, какие-то более, скажем так, скажем так, красивые, да, и которые будут выделяться. Вот, и мы вот остановились вот на этом варианте. С одной стороны казак с булавой, а с другой стороны должен был быть казак э, с мечом и щитом, но э, на щите еще должно быть э, такой как бы э, раз, разукрас и герб тоже на щите, как вот на булаве. Угу. Ну, в все дуже классно, все дуже яскраво и с козак, не не казак. Отаман, я би сказав, Юрій Чебан він здобув це золото і це блискуче. Ще трішечки цієї детективної історії, бо залі сезон для тебе не простий. Ти і хворів, і на чемпіонаті світу не вдалося дуже добре виступити. І на Олімпіаду потрапив також. Такі обставини були, що десь і пощастило. І ось у півфіналі. Ти третій час показав. Спокійно собі розраховуєш, що ти виходиш у фінал. а Тут виявляється, що з іншого заїзду зарахували хлопця четвертим результатом і довелось тобі писати апеляцію протест на такі результати. Ну да, было такое дело. После, после финиша уже сразу же, когда мы финишировали, я видел на табло, там же, ну, видно с, с финиша, увидел, что с, по, попадаю сразу же в финал Б. Ну, я расстроенный, конечно, не то, что расстроенный, я просто подавленный, потому что э, я э, ну, как бы чувствую по силам, что я готов максимально то есть я уже мне как бы дальше готовится там рассказывать что я там где-то не докатал что-то там я уже просто вышел на свой максимальный результат и я был готов показать его в финале и тут я не попадаю в финал у меня просто все я как бы меня и доктор успокаивает мне уже на, на шатырь э, дает потом получается нас забирают на допинг выхожу с допинга никого нету пустая пустая база э, получается э, вижу идет э, родомский Дима, который остался, он еще тренировка у него была. Он мне говорит, Юра, что ты не идешь подавать протест по поводу своего заезда. Я говорю, так это не я должен делать, это должен делать главный тренер. Давай искать главного тренера. Его нет, звоним в штаб, никто не может его найти. На канале нет, все обижали. Короче, я уже уже махнул, уже думаю, что терять. Пошли, взяли, взял тренера, остался тренер э, Паша Алтухова вот. я говорю, давайте хотя бы вы пойдете как тренер потому что я спортсмен он, мы взяли, пошли вдвоем, поднялись на эту вышку начали там разбираться нас э, успокоили, сказали, все будет хорошо ждите результата официального через там, э, полчаса, час но мы остались и последние уже уезжали с канала и все уже с протоколами официальными, я уже приехал в деревню э, и уже пришел, тренеру показал он уже успокоился, потому что он сразу схватился за сердце, тоже очень сильно переживал вот так Юра сам видряпав собі заслуженный місце у финале. Вот так сейчас вам треба продираться до медали. И это опыт, это опыт для тебе. Это уже четвертая Олимпиада, это уже второе да. поспіль золото. воно особливе прийняв навіть із Лондонським пе́дшем. Да. <laughs> это каждая вообще каждая гонка она по-своему особенно она заставляет тебя переживать э, свои эмоции, свои какие-то ощущения. Э, Во-первых, погодные условия это, ну, все все по-другому и каждая медаль это свои потраченные силы и время и когда оно отдается вот в таком э, эквиваленте это вам очень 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 приятно это второе золото это третья медаль так что же бронзовая была то есть вот это три да. медали на трех олимпиадах Эта да бронзова была бронзовая была бронзова было на, 5, на 500 метров была и вот, вот это да и две золотых на 200 метров и 200 метров получается со следующей олимпиады их уже снимут поэтому я останусь единственным олимпийским чемпионом в истории, который вообще как бы... В это он, это он это Юрий Чебан. Друзья, ну что, это уже все? ты уже закончение карьеры, или ты еще трошки ну, позмагаешься? Будем ждать, будем... Как бы спорт так просто не уходит, спорт живет в крови. Люди, спортсмены, которые выкладываются, это, они спорт, ну, как бы по призванию. И драйв, этот адреналин, так привыкает спортсмен, что он уже без этого не может. Якщо если, э, если оставить 200 метрів, то ще будемо боротися. Це наша гордість, наш чемпіон. Покажи, будь ласка, нам ось чудову медаль. Медаль олімпійського чемпіона Ріо 2016. Там, напевно, ще на ободочку написано вид програми, так. Каноє Sprint, Men, каноє сингл 200 метрів. Ось так. На цьому завершиться історія 200 за нас, вірте в себе і йдіть до кінця. Юрий Чебан, олимпийский чемпион Рио 2016, двуразовый чемпион Олимпиады. дякуємо слава Украине. Украина за бест. Рем, слава.